Старик со старухой возле моря. Как море делает? Пш-пш-пш. Водичка, да, большие волны. Алина, как делает водичка? Вот так. И дедушка пошел на море, чтобы словить рыбку, да? Он закинул удочку в море. Как он закинул? А рыбка плавает вот так, вот так. Плавает, плавает рыбка. Рыбка. И дедушка раз и поймал рыбку. И вытащил ее. Вытащил на берег. Правильно. А рыбка была непростая. Она была волшебная. Рыбка умела разговаривать человеческим голосом. Как она разговаривала? Вот так пальчиками покажите. Разговаривала она вот так. Разговаривала. И она говорит человеческим голосом. Старик, не убивай меня. Не готовь с меня уху, пожалуйста. И не жарь меня. Я волшебная. Я исполню твои желания. У тебя есть желание? Да. А у тебя есть желание? Да. Рыбка тоже захотела исполнить старика желание. Я подарок. Да, Дед Мороз потом подарок принесет. Переведите. Да, ночь. Дальше сказку рассказывать нужно. И давай. Рыбка говорит, что ты хочешь, старик? А старик говорит, у моей старухи корыто. Старое, дырявое. Хочу ванну джакузи. Ты знаешь, что такое ванна джакузи? Знаешь джакузи? Где ты купалась? Вон я. Здесь. Нет, то Мальдивы. А то джакузи. Это все. Сказочек. А что, ты не хочешь сказку слушать? И приходит старик домой, а дома новое корыто. Вот такое. Большое. Красивое. И булькает. Бульки как делают? Джакузи называется. И старик интересно увидел и сказал, клёво! Клёво! А старуха говорит, а теперь я хочу дом большой, красивый, большой-большой, 16 этажей. И чтоб лифт там был, лифт большой, пошел старик на море. А что на море? Рыбка. Волны. Пш-пш-пш-пш. Алина, иди покажи волны. И рыбка, да? Что дедушка сделал? Удочку. Закинул в море. Закинул, как удочку. Пух! И рыбка раз словилась. И дедушка раз я вытащил. И рыбка опять разговаривает человеческим голосом, разговаривает. Говорит, что тебе надо, старче? А старик плачет. Моя старуха тю-тю, она хочет дом большой, красивый. Рыбке стало жалко старика. И рыбка подарила старику дом большой. Большой и красивый дом подарила рыбка. Сколько этажей был дом большой? 16 этажей. И большой лифт. Приходит старик домой. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Пришел он домой. Смотрит, какой дом красивый. Старуха радуется. Да, как радуется старуха? Хи-хи-хи-хи. Да.
радуется. И тут говорит она старику: я хочу быть красивой, худой, блондинкой, красивой, стройной, с длинными ногами. Ну, подробности не будем рассказывать, а? Заплакал старик и думает: о май гад. Ну, о боже мой, что ж делать? Пошел он опять на море, а на море волны. Что старик сделал опять? Удочку закинул в море. Бук, бук. И рыбка пью-пью-пью-пью. Раз и сладилась. Вытащил старик рыбку на берег. Да. И рыбка говорит человеческим голосом: что тебе надо, мастерчик? Моя старуха тю-тю. Хочет моя старуха быть блондинкой, с длинными ногами, с красивой талией, с длинными ресницами. Рыбка подумала-подумала и говорит: на тебе твое волшебное желание. Приходит домой старик, а там сидит на троне бабка. Не бабка, а красавица. Блондинка. Какая блондинка была красивая? Покажи, вот так, волосики, вот так. Блондинка красивая была. Ресницы какие длинные, да, длинные. Талия узкая. Ноги длинные, правда? Старик увидел и сказал: а старуха говорит: молодица, я тебя не знаю. Иди отсюда, старый ты. Старик услышал и давай плакать. Пошел опять на море. А волны как на море делают? А старик сидит, плачет. Но рыбку он не ловил, он плакал. А рыбка услышала, что старик плачет. Подплыла к нему и говорит: не плачь, старик, не плачь. Что случилось? Почему ты плачешь? И рассказал старик свою историю. Рыбке стало жалко старика. И говорит: ой, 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 что я наделала. И все, что она наколдовала, все пропало. Все пропало. Нету больше дома красивого. Нету больше старухи-блондинки. Нету корыта джакузи. Все пропало. Ура! Приходит старик домой. А дома стоит, сидит старая старуха у разбитого корыта и старая изба. И говорит: ну что, старик, заходи, будем с тобой картошку есть. И у них было все хорошо, и старуха больше его не выгоняла. Они обнялись, давай обнимемся, как они обнялись. Вот так они обнялись и сказали: класс, дай пять. Вот так, будем теперь жить, давай еще пять. Будем жить, поживать и добра наживать.